Можно? <laughs> Продолжу мысль Дани. Правильно сказал, что первые две четверти мы э, проиграли всего шесть очков, потому что полностью выполняли то, о чем договаривались. Поняли, да, что мы можем держать счет, мы можем бороться за неимением двух основных игроков. И понятное дело, что у нас 28-го игра с Одессой. Важнее, намного важнее, чем игра с Будивельником или там, с Химиком. Поэтому мы попробовали там, Варіантів нападения, защита получилось. Ми вирішили просто так отпустить вроде так. Поэтому дали больше играть більше індивідуально ребятам, да приймати решения самостоятельно. До этого получився такой небольшой спад. У вас питання? Да, бу буде питання таке саме, як Віталія Миколаєвич. Ось цікаво. Київ теж э, грав у фіналі чотирьох і Яка ваша думка, чому ось сьогодні на матч будівельний Київ прийшло менше, ніж припустимо на Київ Дніпро? Ну, потому что все просто. Это конец чемпионата и уже понятно, что кто на каком месте, да, кто как закончит и когда уже вплывал. Поэтому тратить свое время, которое можно провести с семьей, я не знаю, да. А почему люди ходят больше на кубок, пришли больше людей? Потому что это всего лишь одна игра. Одна игра. И выиграл ты или проиграл, здесь больше эмоций, там больше эмоций на кубке. Там больше переживаний, больше самоотдачи, так сказать. Потому что если ты ее проиграл, как мы проиграли, допустим, то ну все, ты вылетел. Выиграл, выиграл вторую игру, ты чемпион. Поэтому больше эмоций, я думаю, было на кубке, больше по напряжению. Поэтому людей было больше, интереса больше. Спасибо.